Настал день зимнего солнцестояния. Явился с вьюгой седой вещун, укоротивший нашего солнца сияние, повелитель мрака и холода Карачун. Все застыло, реки, озера, в лесу смолкли птиц голоса, оживет все еще не скоро, холодом смотрят его глаза. И в эту ночь самую длинную души предков приходят в явь, чтоб спросить нас, правдой или кривдою их мы жизнь продолжаем сейчас, и задобрить, чтоб хладного старца угощенье кладут на мороз, чтоб из жизни плохому убраться, и чтоб счастье в дому завелось. И вот я, по обычаю предков, находясь на заснеженной даче, воды налил стакан по верхней отметке, чтоб пред ужином выпить за удачу.